А вы еще валите деревья обычным секатором? Тогда мы идем к вам. «12 миллиметров» вот такая у нас веточка. Ну, в два получается этапа. Значит, давайте усложним задачу. То есть здесь получается у нас 18 миллиметров. Ну, посмотрим, как он справится. Раз, два, три. Ну, достаточно легко. Кстати, это вот сырая, то есть достаточно такая твердая. Это из-под груши. Ну, то есть очень твердая древесина. И смотрите, 18 миллиметров в 3 получается этапа. Очень легко. По чистоте среза и по удобству. И самое главное, что не надо прикладывать какие-то невероятные усилия для того, чтобы это все обрезать. Да? То есть понятно, что можно и маленьким перочинным ножиком, да, спилить дерево. Вопрос, сколько вы затратите на это времени и сил. Да? А все-таки вот благодаря этому приборчику с храповым механизмом, даже какие-то ветки почти там в 2 сантиметра, да, вы можете просто с легкостью перерубать. Это правда очень легко и без лишних затрат своих физических. Секатор Finland 1611. Значит, этот секатор поставляется вот в такой упаковке. То есть к нему просто прикручен на один шуруп. Шуруп прикручен вот такой вот пластиково-картонный держатель под магазинную выемку. Значит, откручиваем мы этот шуруп простой крестовой отверткой. Храповый механизм у нас работает в 3 этапа. То есть вы первый раз нажали, немножко отпустили, второй раз, третий, и уже на 3-й раз он окончательно отрубает то, что вы хотите отрезать. На самом деле все это очень легко, вот, и в отличие от простых секаторов, с которыми вы, наверное, уже имели дело, то есть здесь, конечно, все гораздо легче. То есть здесь не надо столько много усилий тратить для того, чтобы перерубить какую-то там сантиметровую или 2-сантиметровую веточку или небольшое дерево. Все это очень-очень легко. Само лезвие изготовлено, как заявляет производитель, из японской стали СК5. По этой стали, из того, что я тут немножко нарыл в интернете, то есть действительно очень хорошая сталь, инструментальная, какая-то там супер-супер углеродистая, там чуть ли не самурайские мечи из нее там делали или делают. Да? Единственный минус у этой стали, она боится коррозии. То есть, если у вас тут вот это лезвие там где-то что-то там закорродирует, хотя на самом деле для секатора, я думаю, что не так уж это все плохо. Наверное, и из-за этого, кстати, это лезвие, видите, оно обработано вот таким черным цветом, да, это воронение, чернение, для того, чтобы все-таки его защитить от ржавчины. Обратите внимание, что у него двойная заточка. Да, то есть и здесь, и справа, и слева да, идет вот такой вот очень острый угол заточки, что я думаю, что гарантирует, конечно, очень чистый срез, потому что в обычном секаторе там эта заточка только одинарная, она только с одной стороны, с другой стороны здесь просто плоскость, да, поэтому я думаю, что вот это, конечно, однозначно плюсик. Значит, и кроме того, здесь получается, что сам механизм и лезвие, просто упирается вот в двойной такой упор слева и справа, что гарантирует, что у вас тут ничего не соскочит, да, и все будет держаться в момент, когда вы что-то срезаете, прочно и надежно. Значит, по этому еще приборчику есть такая очень интересная фишка, то есть у него есть вот такой вот маленькая такая вот штучка, это для того, чтобы смазывать какие-то детали, лезвия, вот, каким-нибудь маслицем. То есть вот такая маленькая масленочка. Туда можно, я думаю, накапать какой-нибудь ВДшки или какого-то маслица. Наверное, это удобно, да, то есть всегда под рукой, и вы можете без проблем что-то здесь подмазать, смазать. Тем более, если вы
часто срезаете какие-то сосновые, хвойники, то есть от них идет очень много вот такой вот липкой вот этой смолы, и, наверное, как бы наличие вот этой масленки всегда под рукой, наверное, это, конечно, будет большой плюсик. Сам секатор произведен компанией Центр Инструмент, так что, ребята, ну, хороший аппаратик. С первого взгляда, вот с первого применения он мне нравится.